Всем доброе утро. Идем на рынок сегодня. Здравствуйте. Для чего мы идем? Надо купить побелку. Не докрасили пару деревьев. О, привет, серенький. Дымочек наш встречает. Все, пойдем. Снега как не бывало. Осталось немножко. Вчера были на даче. На грядках лежит. Не без этого, конечно. Там холоднее за городом. Идем, смотрим. Вот все ходят с рюкзаками. Ну и я в том числе. И молодежь, и пожилые. Идем, а впереди нас девушка и рюкзачок за спиной. Я говорю, раньше с рюкзаками только в поход ходили. Такие были защитного Да, продавали. цвета. Такие ткань. В магазинах только спорт и туризм продавались. Они так и предназначались для походов. Да им сносу не было. Такие вот они были Брезентовые крепкие. были. Ну, а сейчас мода на рюкзачки. Сейчас все малые, старые, все. Я бы тоже купила, но мне кажется, уже ни к селу, ни к городу будет в моем возрасте рюкзак еще носить за спиной. Не, можно модненький приобрести, чтобы руки были свободные, рюкзачок с дачи идешь, все за спиной. Можно. Смотря с какой одеждой, это все надо Конечно, продумывать, а не так. просто. Напяливать Купил рюкзак, норковую шубу и пошел. Идем, как всегда, бубним, рассуждаем, насколько люди бесцеремонные, бестактные. Ну, в первую очередь, бескультурие, я назову это так. Вот идет навстречу. Идет человек, поравнялся с тобой, вдруг резко поворачивается в твою сторону вот так вот. Ну что это такое? Это что такое вообще? Или в автобусе сидим, обычно везет. Обычно Татьяне везет на таких, как мы называем, кашляков. Она садится, есть такие сиденья, одно напротив. Сидушка напротив, ну друг друга сидят. Потому что люди. тележечка, удобно с тележкой. Я говорю, Тань, не садись туда никогда. И смотрим уже, вроде так человек, там пожилой сидит. Сидит тихонько, книжку читает. Едет автобус, вдруг она эту книжку так, раз в сторону. Напротив, на другого человека. На меня, то есть. Это всю жизнь прожить и вот так себя вести. Да и по улице Ну, идет и молодежь, и платки любой для чего возраст. существуют? Я Ну, в конце встаю, концов, в таких случаях встаю и пересаживаюсь на другое место. рукой можно прикрыть и нужно прикрыть, если на то пошло. А вообще в кармане всегда должны быть бумажные салфеточки. Чихнул, кашлянул и мусорку выбросил. Положено. Так что даже этому нужно учиться, как красиво и правильно кашлять, чтобы не было противно другим. Чихнул. Извините. Молчу. Перебила. Заходили на рынок, что Таня покупала. Я купила сыр вкусный по 12 рублей 38 копеек килограмм. Маздам 46% жирности. Такой сыр вкусный. Ну вот взяла 250 грамм. И масло сливочное березовское 82,5. Стоит у нас на рынке 2 рубля 50 копеек. Ну чуть-чуть здесь дешевле. Что мы еще заметили? Пока Таня покупала масло, наблюдал я за теми торгашами, продавцами, которая в прошлый раз нас обманывала. Что вы думаете? У нее стоит 4 грамма, а рядом у соседки стоит 24 грамма. Сейчас я вам покажу. Брестский рынок со стороны улицы Пушкинская. Левая дверь. Как заходите, Мясные эти, колбасный отдел. колбасный отдел, сразу налево. Обманывают сразу. Наверное, не один продавец, они, наверное, все занимаются этим, я так думаю. А чем старше, я смотрю, еще той закалки, как я называю, советской. Стоял, не выдержал, женщина взвесила колбасу ливерную и потеряла, ну, с кошелька мелочь полетела. И в это время я обращаюсь к
продавщице, говорю, а почему у вас свисты выставлены на 24 грамма? Она ничего не ответила, молча сбросила по нулям, глянула на меня, как на врага народа, как я говорю. Я уверен, сейчас вот мы вышли, она выставит все по новой. Саша говорит, женщины, вас обманули. А эта женщина, пенсионерка, говорит, да бог с ней. Те, кто обманывает, им потом это все вылезет боком. Это точно, никто не должен никого обманывать. Мангал. 191 рубль. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. На 10 секций. Смотрю, как сделан. Почти $100. Идем с рынка с Таней. И вспомнил историю, которую мама рассказывала вчера. Вечером позвонили по телефону. Она говорит, представляешь, приходили в обед где-то, звонок в дверь. Спрашиваю, кто? Я говорю, ты не пускай никого. Спрашиваю через цепочку. Кто? Это, говорит, представились с газовой службы. Спрашиваю, что хотите? Предлагают счетчики, не счетчики, а датчики, которые определяют наличие газа, утечку газа, вернее, в квартире. А перед этим, пару дней назад, мы смотрели с Таней в новостях репортаж на эту тему. Показывали, что ходят представители якобы газовой какой-то компании. Она даже зарегистрирована, не помню, город Москва, кажется. Ну, как всегда, бардак. Ходят. И все рассчитано на то, что человек добровольно покупает этот датчик, так называемый. И потом корреспонденты, журналисты проверяли, как он работает, включали газ, пускали на газовой плите, не зажигали даже спичку, конечно же, подносили этот датчик. Естественно, никакого оповещения не было, что газ поступает в квартиру. Не удивлюсь, что там вообще ничего нет. Пустая коробочка пластмассовая, которая вешается на стенку. И привлечь таких людей практически невозможно. Получается, человек добровольно отдает деньги, не по принуждению. Вот уже и в Беларуси нарисовались аферисты из той же серии. Говорит, сначала сказали, что стоит такой датчик, мама говорит, 2 или 3 тысячи белорусских рублей. Это с ума сойти. Это 1000 или $1500 получается. Но, говорит, вам, как пенсионерке, мы сделаем скидку большую. Он будет стоить 199 рублей, то есть $100. Вот такая афера. Я говорю, не пускай никого на порог даже, не открываем дверь никому. Так что мошенники не спят. Не дремлют. Эта схема работает уже и в Бресте. Вот такие истории. Будьте бдительны. Так, чем завершился наш поход сегодняшний? Купили мы акриловую краску для садовых деревьев за 6 рублей. В частном магазинчике. Устойчивая к осадкам. Держится не менее 1 сезона. Препятствует размножению насекомых вредителей. Состав: мел, вода, стабилизатор, диспергатор, загуститель,
консерванты, другие специальные добавки. Какие другие специальные добавки? Догадайся сам. Ладно. Выпускает это, если я не ошибаюсь, Россия. О, здрасте, мордасти. Иди. Проходим, гражданка. Так, сейчас посмотрим. ООО Garden Retail Service. Россия, Московская область, город Химки. Ну, ничего не могу сказать. Когда попользуемся, тогда и расскажу, что это за краска. Пока комментировать не буду.